Всем привет! Сегодня я покажу обзор одном сайте под названием Golden Birds. На этом сайте ваша задача принимать заработок от плодовитости ваших птиц. Тут немного птиц, всего-то 5, и также птицу с обновлением. Кстати, на сайте 633 652 участников и резерв проекта 67 миллионов 97 370. Сейчас думаю, покажу вам птиц. Первая птица зеленая, ее плодовитость 7, ее стоимость 100 серебра. Вторая птица желтая, ее плодовитость 70, ее стоимость 1000 серебра. Третья птица коричневая, ее плодовитость 370, ее стоимость 5000 серебра. Четвертая синяя, ее плодовитость 1920, ее стоимость 25 тысяч серебра. Пятая птица красная, ее плодовитость 9650, ее стоимость 100 тысяч серебра. Также с обновлениями тоже есть птицы, которые дают вам баллы, чтобы вы могли снимать с счета деньги. Кстати, 100 плодовитость 1 серебро, а 100 серебра это 1 рубль. И, пожалуйста, прошу перейти по моей реферальной ссылочке.